В Магнитогорске стало еще больше зеленых насаждений. Молодые деревья появились на территориях городских школ. Их высадили сотрудники госавтоинспекции. Работы по озеленению прошли сегодня утром. Так, участок перед входом в 65-ю школу дополнили 2 ели и березы. Саженцы будут тянуться вверх под присмотром руководства образовательного учреждения. На территории Челябинской области проводится профилактическая акция «Лес – наша жизнь», в рамках которой сотрудники госавтоинспекции произвели высадку деревьев хвойных и лиственных пород на территории 5 образовательных организаций города Магнитогорска. Всего в рамках акции высадили более 50 деревьев, в основном хвойных пород.